на канале Маруся Kids, и сегодня у меня будет челлендж. Вот смотрите, у меня есть вот такая вот корзинка, там будут все буквы, и я буду называть животных на эту букву вот так. Вот это у нас какая буква? К. Наверное, это будет... Что бы такого на К, на букву К? Ну, давайте подумаем. Это очень интересно. Это для меня очень интересно. А для вас вы можете подумать и... Ну, давайте думаем. Что бы на букву К? Так. Корова! Му! И букву нашу К будем складывать вот сюда. Вот сюда вот все в стопочку. Давайте еще раз. Так. Буква С. Собака. У-у-у-у-у-у. Знаете, есть гав-гав, а есть у-у-у-у-у. Вот теперь еще Б. Банит. Так. Что бы еще на букву Б? Надо бы подумать. Так. Очень интересненько. На букву Б. Что может быть такого на букву Б? Я уже даже и не помню. Так, ну давайте, ребятки, хорошенько подумаем и будем прям думать. Так. Б. Ребятки, вы мне подсказываете, да? Так, Б. Уже не знаю. Может, отложим это? Потому что я никак не могу. А то еще и тратим время. О, Надо тоже хорошенько подумать. Вот на вот эти вот, они очень легкие. Именно К. А вот все остальные уже начинаются быть такими. Ух. Так, что будет на букву М? Так. Ну, ребятки, тоже подсказывайте, что там. Надо бы подумать хорошенько. Ну, тоже вот это вот. Что это за буква М? Это тоже очень сложно, как и буква Б. Вот они прям одинаковые такие, и мне очень сложно. Ну, давайте я тоже, пожалуйста, отложу. Давайте потом я буду стараться. Поддерживайте, ребятки, меня даже. Буква А. Тоже надо подумать. Ну вот все остальные, у меня всего лишь 2 карточки, а все же... Так. Буква А. Надо вот подумать хорошенько. Так, что бы больше... Божья коровка, что ли? Это на букву Б. Ну, давайте ее вот сюда вот положим, если я уже вспомнила. Это тоже очень круто, что я в самом последнем вспомнила. Так, буква А. Может, АБ? Нет. Мне уже там мало подсказывает. Не Ба. Тоже очень сложно. Давайте отложим. Не будем мы же тратить время. Ну и давайте... у меня тут 4. Буква Ё. Ёж! Буква О. Это тоже сложно. Ну, все сложно. Так, на букву О сосредоточиться надо. На эту букву О. Буква О. Вот прям думать надо своей головешкой. Ой. Ребятки, я не знаю. Челлендж
очень крутой и очень-очень для мозга очень хороший этот челлендж. Вот я прям забываю. Давайте тоже отложим. Блин, у меня нет гадков, очень уже много. Давайте посчитаем. 1, 2, всего лишь 3. А у меня 2 карточки. Так, переверну, чтобы... Так. Буква... Это какая у нас? По-моему, Б или В? Да, В. Волк. У нас, ребятки, еще больше становится. И самое последнее, а потом с вот этими будем еще раз. Это буква Л. Лиса! Ну и давайте теперь с вот этими. Так, буква М. На букву М что-то я вот не знаю. Мушка какая-то или что? М. Медведь! Ура, вспомнила. Мне же тут мама даже подсказывает. Так, на букву Ой. Очень интересно, я даже уже кривлю лицо. Потому что не очень смешно. Так, мы не будем кривляться уже. Это уже серьезно. На букву О. Это серьезно. Очень интересно. Ребятки, ну что мне делать с буквой О? Она такая сложная. Давайте отложим, потому что, ну вот никак на букву О не могу. Вот прям. А на букву А, ну это только же легко. Ну не так уж и легко. Так, на букву А. Осел! Или олень. Я вот с буквой О, но мне я вот никак не могу. Ну давайте еще раз, если мы не будем тратить время, то мы сможем на букву О вспоминать. Есть только оранжевый у меня в голове. Осел. Правильно, осел. Осел. Ну, говорится осел, а пишется осел. Потому что мама и написала, что осел. Ну и вот наши карточки. Все мы молодцы. А теперь, может, составим слово? Ну нет, потому что не получится. Так, а теперь просто будем ничего говорить. Ну давайте теперь сложим, конечно же, нашу корзиночку аккуратненько. Давайте сложим прям вот. Сколько у нас их, наверное, 6. Так, каждому по местечку. Вот видите, как я все это делаю аккуратно. Ну и сейчас я разложу чуть-чуть. Не осталось, буду все 2 и 1. Всем пока-пока, ставьте лайки. И я думаю, что вам мой челлендж понравился. И ставь лайк, подписывайся на мой канал, чтобы не пропустить новую серию. Пока-пока.